Как Надя разошлась, а? Слушайте, вот сейчас смотрю на нее и понимаю, как хорошо, что сегодня дождь и ливень был. Лес сырой. Не должен распространиться огонь никуда. Ну а я лежу, отдыхаю, посматриваю. За костром опять пропал сигнал интернета. Ничего не могу написать. Прохладно. Ничего не могу написать в интернет. В Твиттер, как обещал. Ну, полный фото и видео отчет в воскресенье вечером. Ну и вообще в течение недели. Серий много получилось, вроде бы. Ой, блядь, дым в глаза.